Середина лета, а погода только-только начала налаживаться. Но не ровен час, и снежок у нас может пойти. И чтобы хотя бы летние каникулы школьников оправдали себя, администрация города закупила 50 дополнительных путевочек в детские оздоровительные лагеря. Так что, у кого есть желание отправить своего ребенка на Черное море, звоните по телефону 61 07 91. Вам там все расскажут. Добавлю, важно, отправить детей планируют 30 июля, так что не затягивайте.